Людмила Олександрівна, доброго дня. Добрий О, день. Ми з вами співпрацювали щодо перерахунку пенсії вашого чоловіка, і ви нам люб'язно погодились розповісти якби, історію вашої сім'ї, історію перерахунку пенсії. Розкажіть, будь ласка, як пенсія чоловіка змінилась після рішення суду, яка була до, яка стала після. Можно так сказать, что после решения суда у нас пенсия увеличилась на 50%. А в сумме это было, ну, было уже с учетом перерасчета, что за возраст нам за 75 лет ему еще доплачивали, uh -huh. то получилось, что у нас с 9 тысяч до 13,5 пенсия возросла. Uh -huh, uh -huh. Даже добра. Скажіть, будь ласка, який суд у вас розглядав вашу справу? Ну, суд Харківський, обласний суд розсматривав дело. Вот срок розсмотрення весь срок від того, как ми подали заявление, і до получения родини. Ви ще документи мені оп? надали. Не, не, ви ж не заяву писали, ви ж мені просто паспорт, код скидали, правильно? Да, да, да. Вот от к вам, от первого дня обращения к вам и до того, как мы получили уже пенсию по новому перерасчету, прошло полгода. Mm -hmm. вот. Но очень удобно было то, что мы ну, вот, никуда не обращались, что вы сами собрали все документы, мы уже в возрасте, нам было бы тяжело бегать, мы и не обращались раньше, потому что... Думали, что мы просто не пробежим все эти инстанции, ну uh -huh. и как-то не было доверия особого. Пока коллеги нам посоветовали вас на рассмотрение вопроса к вам обратиться, uh -huh. и вот это мы решили только только вот uh -huh. сейчас. Но очень благодарны вам. Uh -huh. Коллеги уж получили результаты. Вы просто поверили тому, что ну коллеги уже получили результат. Правильно? Да. Да, и даже поругались, сказали, почему вы до сих пор не обращаетесь, что вы там голову морочите. Ну, в общем, так что мы поверили и очень рады, что мы этот шаг сделали. Спасибо вам большое. Супер, супер, я рада. И вы порекомендовали мне нашу компанию юридично маешь право своим друзьям? Да, мы, мы рекомендуем всем нашим ну, знакомым, друзьям, кто... У нас это мы самые старенькие уже были, а коллектив есть моложе и не обращались. Мы всем рекомендуем именно вас, ваши услуги, потому что быстро, очень квалифицированно, очень много внимания уделяется. Какой вопрос рассмотрелся, сразу нам присылали сообщения. То есть мы были в курсе всех mm -hmm. дел, которые по рассмотрению нашего вопроса проходили. Mm -hmm. Поэтому очень, очень удобно, очень профессионализмом огромное спасибо. Дуже, И всем дуже рекомендуем обращаться, всем рекомендуем именно в вашу фирму, потому что это качественно, это быстро, это очень доброе отношение к нам, к людям, которые обратились, это ну, пунктуальность такая. Вот вы как сказали, что примерно вот столько, столько вопрос будет решаться. И действительно, все это так и проходило без всякой нервотрепки. Mm -hmm. Ну, очень удобно, очень удобно. Всем рекомендую огромное спасибо вам за вашу работу. Мы обязательно только с вами будем продолжать их решать. Дякую вам за такий щирий відгук. За на по нашій роботі. Дякую, що погодились розповісти історію вашого чоловіка. Бажаю міцного, міцного вам здоров'я та всього-всього найкращого.